Получили мы мощнейший турбофен, вот в таком кейсе, внутри с поролоном, все серьезно, инструкция даже есть. Тут имеется регулировка мощности и сама кнопка включения. Фен может дуть как широко, так и в одну точку, и это достигается при помощи определенной насадки, которая на магните. Вот сейчас насадка находится на фене, и он дует в определенную точку. Но если убрать, то он раздувает прям широко. Ну и снизу находится зарядка, которая заряжается при помощи разъема Type-C. Наверное, многие, смотря этот ролик, смотрят и думают, а зачем мне, ну нафиг мне этот вообще фен? Давайте накидаем несколько идей. Ну, во-первых, можно на улицу выйти и буквально за считанные секунды подмести все вокруг, убрать весь мусор и все. Также можно продуть клавиатуру, либо то, что запылилось. Можно разжечь костер очень быстро. Можно убрать снег с машины. Можно продуть фильтр и продолжить его использовать. После мойки машины можно ее просушить. И не будет никаких разводов. Если нужна качественная вещь, ссылка в описании к этому ролику. Обращайтесь.